Последний проект, который мы делали, он уже был, наверное, к счастью, реализован полностью за деньги наших бизнес-компаний. И вот у нас там есть вот такая брошюрка, называется «Союз благотворителей», лежит на столе. Вот, там довольно красочно и понятно а, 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 очерчены те задачи, которые мы делали. Мы поддержали в прошлом году 8 проектов и... Они в основном были не такие инфраструктурные, как у коллег, потому что деньги у нас были небольшие, до 2,5-3 тысяч гривен. Но эти деньги позволяют как раз дать первый толчок и, и именно активизировать людей, помочь им почувствовать вкус самостоятельности. Да? То есть, когда, допустим, приходит э, девушка, руководитель э, театра, и говорит, нам нужны костюмы, вот мы бы могли выйти на новую сцену, мы бы могли пойти в школы, рассказывать детям про экологию, это интерактивно рассказывать, вовлекая их в действие, но нам нужно выступать с чем-то, мы не можем вот так выходить. И им комиссия считает, что это целесообразно и дают им грант. И вот они уже теперь настолько в эту тему влились, что они уже закончили с эти деньги. Они говорят, не надо нам денег, костюмы есть, мы можем дальше работать. То есть это один момент. Допустим, опять же, инициатива, которая мне очень нравится, молодые мамы и это не общественная организация это просто инициативная группа пять 7 мам которые там, недавно родили детей у них у всех в принципе одни и те же проблемы они долго думали бились как же их решить в конце концов через два года подумали мы же не не, не одиноки таких же мам много в городе и они сделали опять же за деньги вот этого фонда они сделали книжку э, такой парадник для мам и э, выпустили его и раздавали бесплатно э, в, значит, в школах, ну, в, не в школах, пардон, в, в поликлиниках и в, э, в роддомах, и в центрах социальных служб для, для молодежи они туда отдавали часть э, тиража. То есть, и я знаю, что городская власть тоже на это очень хорошо реагировала. Выступала представитель городской власти и говорила, такие инициативы мы готовы поддерживать. Опять же, еще одна из инициатив, которая мне очень нравится, это выпуск книги одного из наших ведущих историков о городе Чернигове. Вот он всю жизнь писал о Чернигове и собрал уникальный материал. Книжка называется «Чернигов. Бодрыж на сто роков назад». И вот, вот все, как было в Чернигове, с фотографиями, с прописями, сто лет назад, как жил город, как работал горсовет, как озеленяли город, как работали пожарные, все-все-все прописано.